Сегодняшний мой доклад является продолжением предыдущего, в котором я рассказывал о лидерстве разных видов, о доминировании тех или иных видов на Земле. Сегодня же мы поговорим о конкретных индивидах в стаях, которые склонны к лидерству. Небольшой дисклеймер. В данном выступлении я повторюсь, что буду апеллировать научными тезисами, но не забывайте, что я транслирую данную информацию через призму собственной профессии, с позиции менеджера и руководителя, без претензий на абсолютные знания в области неврологии или нейробиологии. Я всего лишь подброшу вам очередную мысль. А будет ли она полезной или бесполезной, решать вам. Вы всегда можете загуглить и составить свое мнение. Если в двух словах, то в прошлый раз мы поговорили о развитии человека, о причинах, которые стимулировали его двигаться вперед относительно других существ по эволюционной лестнице. Сегодня мы продолжим ту же тему, но немного с другого ракурса. На этом все. Теперь начнем. Никогда не знаешь, когда тебе предстоит взяться за штурвал, верно? Возглавить команду, группу людей, народ. Это большая ответственность. Один юноша тоже с трудом мог представить, что когда-нибудь сможет просто освободиться даже от своих оков, не то чтобы руководить кем-либо. Но народ сам его выбрал. В нем была одна очень яркая особенность, которая разительным образом отличала его от других соплеменников. Он не боялся грозы. Возможно, эта способность помогла ему сбежать, ослабив разбухшие от дождя деревянные колодки и пройти мимо стражи, которая пряталась от грозы. Возможно, эта особенность помогла ему возглавить и объединить свой разрозненный народ. Народ, который был на грани истребления. Народ, угнетенный и подавленный. Народ, ген которого есть теперь в каждом 200-м человеке на всей Земле. Сегодня я хотел бы поговорить о феномене лидерства. В прошлой лекции мы остановились на теме, которая затрагивала роль лидера в человеческой популяции. В стаях многих живых существ присутствуют лидеры, вожаки. Они есть даже у насекомых. Очевидно, так захотела матушка природа. Лев не читает бизнес-книжек по менеджменту, по лидерству. У приматов вообще достаточно сложная иерархия управления, очень схожая с нашей. А как же дела с лидерством обстоят у нас? Мало ли что там у обезьян и львов. Мы ведь с вами люди, Homo sapiens. Американский бизнес-консультант по вопросам руководства Стивен Кови говорил, что лидеры не рождаются и не создаются кем-либо. Они делают себя сами. А вы что думаете? Какими навыками должен обладать человек, чтобы окружающие идентифицировали в нем лидера? Какие способности помогут ему справляться со своей работой, не чувствуя себя при этом самозванцем? Я говорю не о конкретных компетенциях, которые запрашиваются определенной сферой бизнеса. Как говорил Роберт Шарма, лидерство – это не объем власти, это образ мышления. Что насчет потенциала? Что насчет фундаментальных навыков, которые присущи любому лидеру? Задавались таким вопросом? Задавался ли таким вопросом один нескладный молодой человек, работавший шахтером в районе Брюсселя в конце XIX века? Управляющие шахты, как и многие жители Баринажа, считали его обычным сумасшедшим неудачником. Однако этот сумасшедший оказался единственным, кто смог остановить массовые шахтерские бунты из-за ужасных условий труда в Баринаже. Без угроз, без насилия. У него не было административных финансовых рычагов, не было никаких полномочий.
Рабочие просто слушали его. Почему? Что он делал такого, что не могли другие руководители? Почему послушали именно его? Никто не знал. Да и сам Винсент, видимо, тоже. Если обратиться к его биографии, то становится очевидно, что он действительно умел вдохновлять и вести людей. Даже сейчас Винсент ван Гог по-прежнему вдохновляет многих по всему миру. Человек, который бродил с отрезанным ухом по узким французским улочкам. Как же у него это получалось? От чего зависит, станет ли тот или иной человек лидером? Для начала нам бы не помешало определиться с терминами. Что нам говорит Википедия? Лидер – это лицо в какой-либо группе, организации, пользующейся большим признанным авторитетом, которое проявляется как управляющее действие. Лейден с древнеанглийского «вести» – «приводить». Хорошо. С этим более-менее определились. Ну что, давайте тогда постараемся найти лидера, если не в себе, так в других, так как поиск лидера или стремление лидировать врожденно встроено в наш мозг. Вильянур Рамачандран, известный невролог и психолог, говорит, что мозг можно подслушивать, регулируя активность отдельных нервных клеток. Так что же он нам говорит? Есть ли в мозге лидера особый программный код, который определяет его роль в обществе? Можно ли назвать такого человека громким словом «избранный»? Мозг подслушивает уже очень давно, о чем упоминал еще в прошлом докладе. Людей с древних времен интересовал вопрос наших ментальных социальных различий, почему мы ведем себя так или иначе в зависимости от ситуаций. Ученик Сократа в своем культовом диалоге об идеальном государстве приводил легенду о том, что каждый из нас содержит в себе разное количество примесей тех или иных металлов в своих душах, которые определяют нашу роль в обществе. Таким образом, он старался обосновать деление людей на классы. Несмотря на такую причудливую физиологическую мифологию, древние греки оказались недалеки от истины. Взять того же Гиппократа, который впервые описал 4 вида темперамента человека, объясняя разницу между нами в поведении преобладанием тех или иных жидкостей в организме. Спустя 2 тысячелетия латинские названия этих жидкостей вошли в профессиональный глоссарий психотерапевтов и психологов: холерик, сангвиник, флегматик, меланхолик. Давайте вкратце разберемся, кто мы, прежде чем продолжить тему лидеров, чтобы лучше понимать структуру нашей природы в целом. Что нам говорит наука? Мы очень сильно отличаемся друг от друга, как минимум по 3 признакам, каждый из которых имеет отношение к определенной области нашего мозга. Это инстинкты, мозг рептилий, эмоции, лимбическая система и рациональное мышление, неокортекс. По первому признаку мы отличаемся стремлением к размножению и выживанию. С точки зрения дарвинизма люди делятся на 2 категории. Одни могут спутать веревку со змеей, а другие могут спутать змею с веревкой. Как вы понимаете, с точки зрения эволюции лучше быть в числе первых. Эмоции. Как мы помним из прошлого доклада, средний мозг, лимбическая система, отвечает за эмоциональный тракт. Главный командир в этой системе – амигдала. Помните историю с ацтеками? От ее размера и чувствительности зависит наша эмоциональная вовлеченность в те или иные события. Если говорить проще, у социопатов и людей с низкой социальной ответственностью она, как правило, очень маленькая и неактивная. А у альтруистов и людей, склонных сопереживать, она больше и чувствительнее.
Я думаю, вы помните историю про крыс, склонных к эмпатии из предыдущего доклада. Ну и рациональное мышление. Вот мы и снова вернулись к разговору о нашей самой рациональной части мозга, то, чем мы думаем, анализируем, принимаем решения, в общем, занимаемся привычной интеллектуальной деятельностью. Наше преимущество перед другими видами живых существ. В прошлой лекции мы с вами успели затронуть возраст этих систем. Самый древний около 100 миллионов лет, средний 50 миллионов лет и самой молодой, но достаточно продвинутой системе нашего мозга около 1,5–2,5 миллионов лет. Так вот, в первых двух областях нашего мозга разница между разными людьми ничтожна по сравнению с этим отделом мозга. Здесь между людьми бывает целая пропасть. Идентифицировать поведение человека на уровне инстинктов и эмоций более-менее возможно. Мы можем иметь по своей природе достаточно спокойный характер, при этом отдавать себе отчет в том, что кто-то из нас может быть намного активнее и темпераментнее. Именно поэтому критерию эмоциональности людей очень легко классифицировать на типы экстравертного, интровертного, флегматичного или холеричного поведения. Потому что все эти типы хрестоматийны. Они очень часто встречаются в обществе. Они предсказуемы. Для противников детерминизма в отношении личности хочу сразу заверить, что данное деление людей на экстравертов и интровертов синеньких, зелененьких, желтых и красных не носит в себе цели лишить вас индивидуальности и уравнять серой массой. Данные определения служат ориентиром для любого уникума в поиске себя в обществе. Помогают ему найти общий язык с окружающими, а также помогают окружающим понять его как личность. В конце концов, наша уникальность в данных областях мозга заключается всего лишь в разных настройках медиаторного баланса, количестве рецепторов и нейронов, принимающих эти сигналы. Если говорить очень простым языком, то все зависит от бегунка, в какую сторону у вас он сдвинут. Агрессивный, спокойный, альтруист и эгоист. У кого-то болевой порог выше, у кого-то он ниже. Кто-то плачет и смеется при просмотре фильма, а кто-то нет. Все это нам знакомо. Но вот что действительно тяжело поддается идентификации и определению, является главной головной болью для многих неврологов и нейробиологов, причиной многих конфликтов и недопонимания между людьми, так это наш малыш. Юный, но очень смышленый член этой большой семьи под названием человеческий мозг, а в частности ассоциативные центры. Если говорить об уникальности каждого из нас, то пенять в таком случае стоит на вот эту штучку, за которую нас и любят, и терпят. Такой корочки, как у вас, больше нет ни у какого другого человека на Земле, так как полиморфизм по неокортикальным структурам весьма вариативен в человеческой популяции. Два разных человека – это представители двух разных видов людей с точки зрения нейрогенеза. В таком случае мозг двух человек по этому параметру могут отличаться больше, чем мозг овцы от мозга волка. Следуя определенным исследованиям. Как вы понимаете, разница между нами колоссальная, а если люди не равны, то в рамках популяции они выстраиваются иерархически. Так или иначе, будет выстраиваться властная составляющая. Платон считал, что любое государство способно уцелеть только на плечах трех типов личности. Это философы, носители идей, стражи, защитники и, соответственно, лидеры, правители. Ну что, проверим, был ли прав Платон в своей теории о идеальном государстве. Собираться в стае несет за собой множество преимуществ. Когда стая рыб плывет за одной рыбкой, хищной рыбе уже сложнее выбрать жертву, на которую можно в первую очередь напасть.
в связи с чем вероятность выжить у той или иной особи возрастает. Млекопитающим проще спастись от холода во время зимовки, собравшись в кучу. Насекомым проще добывать пропитание и стройматериалы. Именно по этой причине разные организмы тяготеют друг к другу. В тех или иных стаях животных процесс определения лидера разнится. Ясно одно: чем сложнее и на биологическом уровне становится тот или иной вид, он стремится к более сложной иерархии, особенно если стая многочисленна. Вожак, несколько уровней подчиненных и так далее. При сложной иерархии стая начинала действовать как единое целое, улучшая качество жизни каждой отдельной особи. Как говорил сам Платон, основатель одного из основных течений философии – объективного идеализма, государство образуется тогда, когда, испытывая нужду во многом, люди собираются и воедино, чтобы обитать сообща и оказывать друг другу помощь. Поэтому от однородных стай эволюция переходит к иерархически организованным стаям. Тем не менее, в царстве животных таких примеров немного. Слоны, гиены, дельфины, сурикаты, приматы. Так как для сложной иерархии нужен достаточно развитый мозг. В стаях приматов при выборе лидера самый очевидный критерий – это внешний габарит и физическая сила. И действительно, в небольших временных стаях это является определяющим критерием. Даже в более сложной социальной структуре людей лидеры стремятся надеть шапку побольше, сесть повыше и прочее. Лидер выстраивает взаимоотношения в стае таким образом, чтобы у него была группа поддержки субдоминантных самцов, которые не дадут его в обиду, особенно если он сам обладает не очень крупной комплекцией. Чем сложнее иерархия в стае, тем меньше значения придается размеру и силе. Главным становится конечный успех стаи, насколько стая эффективно функционирует. Если при этом в вожаке все хорошо, то такой вожак дольше управляет и его поддерживает большинство стаи. Прежде чем стать лидером, вы стремитесь к собственному успеху. Для лидера успех – это наблюдать рост других. Джефф Уэлч, бывший гендиректор General Electric. Так какие же качества в первую очередь определяют лидера? Среди приматов встречаются потенциально хорошо развитые самцы с физической и умственной точки зрения, но они предпочитают существовать на среднем уровне, а порой и где-то на периферии в обществе. Дело в том, что в построении стаи четко прослеживается связь между лидерством и агрессивностью. Современная биология и морфология мозга все чаще сталкивается с подтверждением того, что к лидерству стремятся те, у кого обычно очень высокий вклад агрессивности в работе мозга. В чем, конечно, большое значение играет миндалевидное тело, амигдала. Центр, который играет немаловажную роль в оборонительном поведении. Чем больше амигдала, тем сильнее тяга к социальным контактам и стремление к лидерству. Медиаторный баланс лидера кардинальным образом отличается от подчиненного. Говорят, что Гаю Юлию Цезарю было достаточно просто посмотреть воину в лицо, чтобы определить, годен ли он к сражению или нет. Секрет был прост. Он создавал лучшие воинские отряды из солдат, которые при виде опасности краснели, а не бледнели. Спустя 2 тысячелетия физиологи выяснили, что человек краснеет именно при выделении норадреналина. Это медиатор агрессии, расширяющий наши кровеносные сосуды, чтобы мы были готовы к бою. А при выделении адреналина человек бледнеет и стопорит, ибо под воздействием гормона тревоги и страха сосуды сужаются, чтобы при нападении агрессора минимизировать потерю крови. Именно в амигдалу сходятся все опасные сигналы. Она узнает врожденно значимые сигналы и далее пересылает их в гипоталамус. А гипоталамус либо реализует реакцию агрессии, либо реакцию страха. Баланс миндалины играет ключевую роль в формировании наших эмоциональных реакций.
Более мы чувствительны к страху или менее? Готовы бежать или готовы драться? И если посмотреть на зону, в которой находятся нейроны, использующие норадреналин в качестве медиатора, в структуре под названием мост, то мы обнаружим так называемое голубое пятно. Голубым оно названо по причине нервных клеток, которые в этом отделе имеют голубоватый оттенок. Они влияют почти на всю центральную нервную систему. Активация этих клеток нашими сенсорами на внешние раздражители провоцирует реакцию норадреналина. Если мы с честью выходим из рискованной эмоциональной ситуации, мы получаем азарт и удовольствие от процесса. Люди, у которых активно голубое пятно, они больше испытывают подобных эмоций и, следовательно, более расположены к авантюрам и рискам. Не правда ли знакомая ситуация? Вложиться в новую технологию, которая может себя не оправдать, прорубить окно в Европу и так далее. Как говорил Марк Цукерберг, единственная гарантированная проигрышная стратегия – никогда не рисковать. И правда. Посмотрите на эту стаю волков. Это канадские волки, которые способны охотиться на бизонов. Такую массивную добычу они способны одолеть только стратегией, а не силой. Но вот бизонам посчастливилось вовремя броситься в холодную реку. Волки хорошие пловцы, но в глубокой холодной воде не сладко. В итоге многие волки решили отступить, несмотря на такую добычу. Все. Кроме одной альфа-волчицы. Она волк стаи. Как думаете, она достигла своей цели? Но, возможно, она видела то, чего не видят другие. Позади стада бизонов отставал хромой малыш. Любого лидера из толпы выделяет сильный внутренний стимул, да? Хотя сам стимул у каждого свой. Я думаю, вы понимаете. И что любопытно, если вожак заслуженно на своем месте и стая процветает, то уровень стресса у лидера невысокий. Как так при жизни в постоянной конкуренции? Лев остается вожаком прайда, пока он способен дать отпор молодым львам, которые прячутся по кустам и ждут своего часа. Поэтому век такого правителя в стае длится не больше 2-3 лет. В случае с приматами главным вознаграждением лидеру за старания, за сохранение гармонии и комфортной среды в стае приматов и людей является окситоцин. Передача положительных эмоций друг другу, взаимный груминг у приматов. Когда стая довольна, появляется сильная привязанность к лидеру, уважение и почтение, благодаря чему уровень окситоцина в его крови повышается, что не только продлевает его жизнь в качестве лидера, но и как индивида в целом. На самом деле такой принцип определения лидера по-прежнему актуален и для людей. Устраиваясь в какую-либо компанию, мы по-прежнему выбираем лидера не рационально, а эмоционально. Сколько ни пытайся внушить нам через рациональный неокортекс, что мы должны слушаться того или иного руководителя, потому что он таковой по бумагам в договоре, мы никогда не сможем ему довериться, если с точки зрения инстинктов и эмоций он не покрывает наши основные базовые потребности. Я приведу несколько примеров. Что же это за потребности, которые должен покрывать настоящий лидер? Ведь в первую очередь гармония в племени, в команде основывается не на сытости и теплом крови, а в первую очередь на защите. Серьезно. Как говорил Саймон Синик, хороший лидер никогда не пожертвует людьми ради хороших показателей. Скорее он пожертвует показателями ради того, чтобы сохранить людей. Боб Чапман – руководитель крупной производительной компании на Среднем Западе США. В 2008 году случился экономический кризис, и зарплату платить было нечем. Им нужно было сократить расходы на 10 миллионов, поэтому
как и прочие другие компании, на собрании директоров они говорили о сокращении персонала. Но Чапман отказался. Как сказал Саймон Синик, он не верил в подсчет голов, он верил в сердца людей. А живые сердца сокращать сложнее. Они придумали программу. Каждый сотрудник от секретаря до гендиректора должен был взять 4 недели неоплачиваемого отпуска. Отпуск можно было взять в любое время и не обязательно весь сразу. Они сэкономили $20 миллионов, но что важнее, когда люди почувствовали защиту руководителя, естественной реакцией было доверие. Люди, неожиданно для всех, без какой-либо директивы сверху стали договариваться друг с другом. Те, кто могли пожертвовать чуть больше, брали 5 дней отпуска, чтобы кто-то другой взял всего 3. Как говорил Саймон Синик, лидер – это не объем власти, это выбор. Вот это лидерство, не правда? Когда люди идут за тобой не по бумажкам, а на практике, потому что хотят идти за тобой, и все. Рекомендую ознакомиться с материалами Саймона Синика, если тема вас заинтересовала. Автор широко известен своими книгами о принципе «Начни с почему» и «Лидеры едят последними». Почему за некоторыми людьми идут тысячи, а за другими нет, хотя они неплохие управленцы. Начните с выступлений на TED. Его выступления находятся в топ-3 самых популярных выступлений на TED и собрали более 10 миллионов просмотров, что совсем нетипично для неразвлекательного контента. Но благополучие в племени всего лишь следствие. Главное, без чего не может существовать любая боевая единица в племени, это цель. Ну, если мы, конечно, говорим о команде пассионариев по Гумилеву, люди проактивные и трудолюбивые. Любой воин, который заточил свой клинок, хочет его опробовать в бою. Любой ярл, который накопил миллиард могучки, хочет потратить его в КВК. И любой сотрудник хочет реализовать себя в интересном проекте. Ему нужна цель. Поэтому самое худшее, что может позволить себе руководитель в отношении сотрудника, это не хамство, это не неуважение, не ужасные условия труда, а скучные проекты, отсутствие объективной цели, которые превращают людей в инертных сизифов, волочущих свои унылые камни наверх без какого-либо смысла, интереса и хорошего результата. Артемий Лебедев, директор одной из самых крупных дизайн-студий в СНГ, на одной из конференций высказал любопытную мысль. Нужно давать людям постоянно интересные задачи и приводить их к успеху. А в чем заключается успех? Для абсолютно всех людей успех – это востребованность, творческая самореализация. Ты пришел, сделал работу, и она оказалась нужной тебе и другим. Это вещь, которая является самым сильным наркотиком на Земле. Нет ничего более сильного, чем желание быть нужным. Соответственно, когда есть организатор, который может поставить интересную задачу и вдобавок может привести к успеху проекта, то люди понимают, что за этим человеком можно идти и нужно идти. Они знают, что в другом месте может быть комфортнее, но там не будет этой востребованности. За интересной целью стоит идея, которая ведет лидера, а лидер ведет за собой команду, поколение, человечество. Инновации отличают лидера от последователя. Стив Джобс. Люди всегда будут смотреть в сторону интересной идеи и креативного решения. В нашем мозге на это даже имеются так называемые детекторы новизны, которые рефлекторно направляют нас в сторону новых сигналов и полезной информации. При этом не имеет значения, через призму какого темперамента ты смотришь на цель – интроверт, экстраверт, флегматик, холерик. Просто у каждого из нас свои настройки. Есть исследования, которые показывают, что у интровертов больше кровотока в лобных долях головного мозга. А ведь именно эта доля отвечает за принятие решений и прогнозирование последствий. У экстравертов, напротив, больше дофаминовых рецепторов.
Значит, для ощущения счастья им нужно больше дофамина. Возможно, именно поэтому им нужно постоянно активничать, чтобы стимулировать его работу. Также ученые выяснили, что экстраверты чаще принимают поспешные решения и нуждаются в советах со стороны. Но интроверты редко взаимодействуют с окружением, которому также нужна поддержка. Во всем нужен баланс. Как говорил Эрик Хоффер, американский философ, лидер должен быть прагматиком и реалистом, но говорить должен языком мечтателя и идеалиста. Как говорил Боб Айгер, генеральный директор The Walt Disney, люди не любят следовать за пессимистами. Но прежде чем зажечь огонь в ком-либо, обратите внимание, горит ли он в вас. Когда один никому неизвестный молодой предприниматель получил очередной отказ от потенциального покупателя, директора крупной организации, в отчаянии он спросил, почему его продукт не интересует клиента. Тогда директор просто ввел его в аудиторию, где сидели специалисты разного уровня. Вот, пожалуйста, спроси у них лично. И все говорили нет. Методисты, преподаватели. 1,5 года усердной работы над проектом со своей командой, ютясь в одной маленькой комнатушке, ни к чему не привели. Идея, в которую он верил, в которой он жил, за которую так дорого заплатил, оказалась иллюзией. Представьте, с этой информацией ему нужно было вернуться в свою команду. На следующий день он не хотел возвращаться к работе, потому что потерял всякий смысл и энтузиазм в продолжении. Но утром его за руки подняли из кровати его друзья, его коллеги. То есть очаг идеи в его сердце погас, но он успел зажечь его в других. После длительной работы и доработок продукт этой команды нашел своего потребителя. На данный момент главного носителя этой идеи мы знаем как Георгия Соловьева, директора самой крупной в Восточной Европе онлайн-школы английского языка, которая попала в топ-20 IT-компаний по версии журнала Forbes. Наполеон говорил, что лидер – это торговец надеждой. Даже если вы отдали все, что у вас было, вам всегда вернутся дивиденды в качестве доверия и преданности со стороны ваших коллег, единомышленников, если при этом вы действительно верили в то, за что боролись. Ну и в заключение презентации хотел бы рассказать короткую историю, которая, на мой взгляд, наглядно иллюстрирует лидера на примере одной картины. Перед вами работа Айвазовского. Я думаю, многие знают автора по самой известной картине «Девятый вал». Но для меня он примечателен другим своим произведением. Данное полотно называется «Петр I при Красной Горке», зажигающий костер на берегу для подачи сигнала гибнущим судам своим. Полотно посвящено реальному событию из истории русского флота. В июле 1714 года, за несколько дней до победы при Гангуте, в темную ночь русская эскадра была застигнута страшной бурей. Все могли погибнуть, даже не успев вступить в бой. Однако Петр, единственный, заметил отдаленный берег в темном море, который мог стать хорошим убежищем. Но до него ведь нужно было еще добраться. С несколькими матросами он бросился в шлюпку с риском для жизни, сам взялся за штурвал и благополучно достиг берега, где развел спасательный костер, который, подобно маяку, указал кораблям путь в безопасную бухту. Не правда ли хорошая аллегория? Нашел цель, указал путь команде, достиг результата. Будьте маяками своей команде. Зажигайте костер, ведите их. Но не забудьте, прежде чем зажечь огонь в ком-либо, обратите внимание, горит ли он в вас.
Спасибо за просмотр.